Вам даже покажу некоторые фотографии. Они сами по себе, ну, я скажу, вот фотография. Видите, здесь местный житель, он пришел с Пакистана. Это я вел переговоры, ну, я фотографировал, я вел переговоры. Он пришел, сообщил о четырех наших военнослужащих, которые в бане. Почему он нам помогал, его всю семью расстреляли душманы, и он добровольно помогал, и все это. Это вот сидят советники, вот один переводчик. Вот. И мы с ним ведем разговор. И что получилось? Значит, говорится, я подготовил вот этим солдатам, четырем. Мы же не знали, кто они, что. Значит, в тот период, когда я был, там было 465 человек, которые мы разыскивали, которые пропали по разным причинам. И у нас альбом был, был создано специальное подразделение. И он сообщил, говорится, что там четыре человека. Значит, я изготовил такой маленький документик, документик чтобы он поместился в патроне. Вот, подписал его командир э, бригады, печать поставили, что мы именно э, не будем преследовать вас, ничего, только именно вернитесь, и другое, и третье вам помогут. У нас в МГБ был разработан план, как их вывести туда из банка. Вот. Заложил я этот патрон, пулеметный патрон, эту записку, патрон, ну, с дал. Когда он передал все, он потом пришел, сказал, что среди них оказался один предатель. И когда пошла речь о том, что их надо свыть, этот предатель подошел до главы банды и говорит, что получили с той стороны такую записку, они хотят сбежать, другой третье, друг, друг, это, и их буквально кинули в пещеру, там, закрыли кандалы, короче, не удалось это. Вот, в принципе, мы занимались, мне пришлось одного солдата Никитина выводить, говорится. Ну, это долгая история. Меняли мы на главаря банды, который, приговорен был к мир мерам Мы его взяли с тюрьмы Кабули, и он у нас сидел на вывахте. И шли переговоры. Переговоры вели родственники, как правило, родственники все это вот. И я скажу, что не так, то просто было это все делать, вот, но родственники там и главарям там платили А вот я вам покажу один такой страшный снимок. Вы не удивляйтесь, ну, война и с войной. Вот здесь, на этой войне, на снимке побитые душманы. Что произошло? Я когда был, говорится, именно у меня в Лагаре стоял это батальон, я приехал туда и узнал, получил сведения, что солдат не ночевал, говорится, в Казани. Оно это сразу вызывает подозрения все это. А потом мы как раз стоим возле штаба, говорится, подъезжает в Азии. И советник милицейский, ну, Сарантоев искал и говорит, у вас солдат не пропадал, мы друг на друга смотрим. А только что солдат у а вас в двух километрах, это было где наш отряд спецназа стоял, мой батальон, перешел, корица, линию ушел. Ну, мы, короче, сразу в эту АЗИ, оружие у меня автомат был, корица, в кабинете, только пистолет был, мы с караулкой выхватили двух еще часовых, совчак и помчали туда. Подъезжаем, это там стоит на посту Афганец такой хромой. А вот вас солдат перебежал туда в зону. Пошли туда, говорится, эти наши побежали, и мой работник майор побежал туда, все тоже. Буквально, говорится, слышим, говорится, пулеметные очереди, как пошли, пошли. Они нарвались на пулеметное гнездо, положили их, говорится, все это. Ну, я понял, что это. Я по своему служебному положению имел право поднимать по тревоге, вот в случае, если где-то измена Родины или дезертирство, все. -таки. Поэтому, используя свое право, я именно объявил план кольцо. А план кольцо это именно захват вооруженных дезертиров. Мы и в Союзе, и там все. -таки. Подняли бы именно и завязался бой. В ходе этого боя мы, я увидел, что нам тяжело это будет. Кажется, мы еще и артиллерию применили. Ну, короче, мы наколбасили тогда хорошо. Но зная, что у алганцев мертвые ценятся больше, чем живые, и понимая, что солдата мы уже не, не, не вернем, я приказал, кажется, вот этих именно э, побитых загрузить на, на БТР и привести к нам. Самое интересное, самое интересное, я вам скажу, ну нам солдаты, конечно, взять не вознеслось, но на следующий день был большой скандал с них не приехал из провинциального комитета, из Кабула, там все, что мы именно попили мир, и это другое, третье. Но, когда мы брали, мы все взяли с оружием, эти побитые, и со всеми карточками. Значит, душманы все носили с собой, типа, как партийная карточка, преодолевшись. Его фотография, его фамилия, все. Я их сложил возле склада, вот этих трупы, накрыл брезентом. И когда пришла эта комиссия, нас типа обвинять, и другое, я откинул брезент, и говорю, ну посмотрите, вот это мы место, мы говорю, своего солдата, они первые радили моего работника, еще это ранились. Смотрите, они рты открыли, а смотри, карточка лежит, карточка, возле каждого пулемета, все разговора нет. Так вот мне пришлось на него менять солдата, Он, с сбежал, этот солдат. Но в последний момент, когда мы вели переговоры, мне пришлось идти с, с, с несколькими человеками в банду, ну то, со старейшими вели переговоры. Они в последний момент, американцы им запрещали отдавать наших этих солдат. Они уже его переодели, все это. Они его расстреляли, и нам отдали труп. А мы им отдали эти трупы, все это. Вот так именно так получалось теми, кто пытался убежать или что и как. Это, в принципе, я